Было принято решение о том, что Прылына может принять людей в количестве 300 человек. Были подготовлены в экстренном случае корпуса. Корпуса с удобствами, 3-4-5 местные номера, э, с туалетами, душевыми, э, с бытовыми комнатами на этаже, игровыми холлами для детей телевизоры, стиральные машинки, все было организовано, предоставлено. Мы принимали э, жители Авдеевки, начиная с 1 февраля, 1, 2, 3, 4, 5, люди подъезжали организованно на автобусах с сопровождением. На данный момент на территории комплекса находится 153 человека, 75 детей, 78 взрослых, э, в общем это около 60 семей. Э, детей без присмотра здесь нет. Все дети с родителями, с бабушками, с мамами, с папами, с, племян... с тетями. Значит, 27 детей у нас находятся, детей дошкольного возраста и 40 8 детей школьного возраста. Организовано трехразовое полноценное питание с овощами, фруктами, мясными изделиями. Для детей школьного возраста организована подвозка э, на обучение в школу. Школа находится в соседнем лагере Изумрудный город. Э, наши специалисты утром после завтрака отвозят детей в школу, в обед привозят обратно организован полностью процесс задействования детей младшего школьного возраста в это время. Работают с ними психологи, аниматоры, культурализаторы, логопеды, дефектологи. Оказана также помощь юридическая в случае необходимости для взрослых, как бы... Условия, вы сами видите, абсолютно комфортабельные и мы готовы принимать э, людей до тех пор, пока в этом есть необходимость. Я из города Авдеевки. Приехала сюда с двумя детками три месяца и три года. Условия очень нравятся, все хорошо, кормят отлично, постоянно деткам передают гуманитарочки, постоянно фрукты, свежие овощи, рыбка, мясо игрушки постоянно передают. Вот у меня младшему ребеночку три месяца. Вот сегодня очень плед хороший передали. Администрация вообще шикарная. Много лекарств. Вот и у малого получилось насморк. Я попросила, сразу принесли лекарства от носика. Поэтому очень все хорошо, все, все прекрасно.